спасибо, да, друзьям. Я, поправлю, я для себя придумал, вернее, мы с друзьями придумали такое название нейромир. Общество, устроенное по типу нейронной сети головного мозга. Вот и назвал супермодель. А если говорить в общем-то, сейчас нам нужно для создания своей идеологии, для создания образа будущего очень сильно включать воображение. Воображение. Очень многие говорили о том, что помимо знаний, интеллекта очень важно именно воображение. Но сейчас надо включить оба полушария головного мозга, и я сужу, в общем-то, чисто, может быть, каких-то таких вот злободневных позиций, потому что вот Российская Федерация сегодня, она заявила, первой подняла вопрос о многополисности мира, но она же первая рискует в этом многополисном мире исчезнуть. То есть это самый слабый полюс на сегодня. Поэтому в рамках обычной аналитической стратегии, рациональной, у Российской Федерации будущего нет. И я не имею в виду нынешнюю, так сказать, нынешнюю войну, которую уже президент Российской Федерации я назвал войной. И, в общем-то, выиграть эту войну сама по себе нетривиальная задача. Потом надо будет еще жить многие годы в условиях очень жестких, стискивающих санкций. Это тоже неизбежно. Вы посмотрите, мы подверглись самому большому разгрому среди возможных полюсов мира. Демографически, сегодня говорилось, 700 тысяч мы будем терять в ближайшие годы. И если смотреть нынешнее противостояние, то против нас миллиард человек практически. Очень сильные державы. В годы же Второй мировой войны все-таки страны это 300 миллионов, а мы входили в число полумиллиарда, да, так сказать, антигитлеровской коалиции. И так далее и тому подобное. И вспомним, естественно, мы люди, пережившие катастрофу геополитическую и деиндустриализацию. Поэтому нам придется включить, за счет чего мы сможем выжить, построить ту самую идеологию, только включив на полную катушку, извините за такое простонародное выражение, наше воображение, нашу смекалку. Потому что если вы посмотрите на все остальные полюса мира, уже все как-то представляют, и восходящие, и старые, они все-таки страдают отсутствием воображения. Вот у них воображение, собственно говоря, вот возьмите Китай, что он предлагает? Большая экономическая сила, безусловно, все хорошо, но это такой большой человейник, или муравейник. Вспомните, как его Ефремов описывал в часе быка. В точности. Вот еще со системой социального кредита. А нам нужно построить такую цивилизацию будущего, которая, будучи очень привлекательной, включающей все то, что говорилось здесь, решает те вопросы, которые не решили ни англосаксы уходящие, ни поднимающийся Китай не собирается решить, ни Индия, ни Турция, никто. Нам безусловно, нужно вести новую индустриализацию в условиях разумного протекционизма, как некая материальная основа мы должны иметь, безусловно, на что-то опираться. И эта новая индустриализация должна стать, как и в случае с Советским Союзом, созданием новой цивилизации, но уже несколько другой. Цивилизации, именно того солнца, творчества, роста, развития цивилизации мечты. Это то, что нас резко выделит из всего прочего мира, позволит компенсировать нам наши численные, как говорится, численный недостаток, наши огромные материальные потери, что может привлечь умы других, по принципу «делай как я». Мы, спасая себя, сами, выступаем мессиями. Смотрите, следуйте за нами. Мы никому не навязываем, но смотрите, чего мы добились. Мы, великая русская цивилизация, не российская, а русская, не боюсь этого слова. Что это может быть? Здесь должно быть коллективное творчество. Здесь должны быть книги, картины, фильмы. Все, что, так сказать, можно здесь задействовать, нужно задействовать. Я для себя так думаю, некими такими чертами, какими-то мазками грубыми, импрессионистскими. Но у нас будет новая наукоемкая индустрия, пожалуйста. Но мы должны под нее создавать, например, города будущего, футурополисы. Усадебные футурополисы, о чем мы с Крупновым очень любим рассказывать.
Это те города, где убита бюрократия, есть самоуправление. Вот тебе просторные жилища, а это основа для демографии. Понятно, так сказать. А вот эти города будущего вокруг новых предприятий, где интеллект соединяется с производством, те самые наукоемкие производства. Вот и работа для отцов. Соответственно, основа жизни футуропольцев. В этих футуропольцах нет этих мигрантов ненужных. Там, соответственно, нет бюрократии, там есть делократия. И это наслаивается на концепцию новой советской власти, как мы называем ее, нейромира. Вот, мы все время даже книжку написали «Будущее человечества» о системе вот этой власти, которая обеспечивает автоматическое, собственно говоря, преобладание большинства, умного большинства, когда человек выбирает только тех, кого может контролировать, отозвать может. Это фактически система демократического централизма, которая была в КПСС, но на новой, да, заявлена, но не осуществлена. Вот, когда ты на каждом новом уровне, ты все больше и более интеллектуальные сливки, так сказать, деловые вперед двигаешь. И вот, я думаю, тут третий штрих. Я мечтаю о нации, сплоченной нации сверхорганизме, сверхразумном организме, так сказать, неком таком коллективном организме, который не на словах, а на деле является единым сверхтворческим организмом, который вот рвется в будущее. И в этом будущем, пожалуйста, футурополис, и вот вам малая авиация, а вот вам и звездолеты. Мы не, наша традиция и, так сказать, и новаторство, модерн или сверхмодерн, не противоречат друг другу, они органически здесь сплетены. Пожалуйста, я, так сказать, я вышел из звездолета, или из гироплана, на котором прилетел, да, или из самолета, и я называю реальные виды летательных аппаратов, и пошел в русскую баню, потом посетил своим китиштерем. Здесь все становится реально, здесь все ложится в одну большую, так сказать, такое большое единство. И вот за счет этого, да, и мы решаем те вопросы, которые не решают другие цивилизации. Да, мы расселяемся свободно, у нас крепкие семьи, у нас решен вопрос демографии, да, причем мы не вернулись в курные избы, не вернулись в архаику, и мы летаем в космос при этом, и развиваемся, так сказать, самые прорывные технологии, самые какие-то, так сказать, безумные проекты мы можем воплощать, а воплощать в себя гениев и ресурсов всего мира. Вот. И я вот так, мы в свое время мечтали с уже спокойным Сергеем Кукушиным, когда писали третий проект о цивилизации Китежа. Уже не Третьего Рима даже, а именно Китежа. Вот, такой цивилизацией, основанной на чуде, на стратегии чуда. Вот то, что, в общем, я и пытаюсь делать. А почему здесь надо включать коллективное творчество? Один человек с этим не справится. Должен работать целый, так сказать, некий такой супермозг из множества людей, из множества творцов, каждый из которых приносит свою, так сказать, кусочек мозаики в одну картину. А имея такую сверхидеологию, ну и катехизис, напишите краткую историю ВКПБ потом, простую, доходчивую. Спасибо, друзья.